совершил посадку в аэропорту города Волгограда. Просим вас оставаться на своих местах, застегнутыми ремнями безопасности до выключения светового табло. При выходе из самолета не забывайте свои вещи. Благодарим вас, что воспользовались услугами авиакомпании «Аэрофлот» российские авиалинии. Будем рады новой встрече с вами. До свидания. Благодарю вас за внимание. Ladies and gentlemen,